С октября месяца прошлого года на территории города Киева была совершена серия разбоев на ломбардное отделение. Их было порядка семи, пять которых было совершено на территории правого берега, два на территории левого. Изучившись системность совершения этих разбоев, стало ясно, что оно, они были совершены одним и тем же лицом, так как практически на всех отделениях есть камеры видеонаблюдения, с которых была снята информация человек 36-40 лет, используя оружие, угрожая им, завладевал ювелирными изделиями и бытовой техникой. В процессе проведения ряда оперативных мероприятий данное лицо было установлено. Нами была получена информация, что это лицо ранее судимый за аналогичное преступление, за разбой на магазины мобильной связи. В 2012 году он освободился из мест лишения свободы. Им оказался уроженец Житомирской области, новоград Валенск. Прежде чем совершать разбой, фигурант выбирал место, смотрел режим работы, также он присматривался, есть ли физическая охрана данного объекта, есть ли сигнализация том или ином филиале ломбарда после чего выбирал необходимый момент для разбоя вот, воспользовавшись этим совершал данное преступление вот, несмотря на то кто перед ним находится женщина вот, либо девушка даже применял физическое насилие избивал и в один из дней мы провели оперативные мероприятия в результате которых мы задержали данного фигуранта провели обыска Значит, на обысках мы поизымали вещи, в которых он совершал эти разбои, поизымали вещественные доказательства, также получили информацию по местам сбыта этих всех ювелирных изделий. Фактом в двух эпизодах Шученковским районным управлением открытое уголовное производство по статье 187, это разбой, санкция которых предусматривает лишение свободы в виде до 10 лет. Вот на данный момент... Данное лицо арестовано, вот, проводятся следственные действия.